Вячеслав Ляшенко. Валя. Словно вслух вспоминая то, что память хранит, Брянский лес не смолкая, все шумит и шумит, будто осень, весны или другая пора, тихо шепчутся сосны от утра до утра. Мы немало видали в злой, нещадной борьбе. Хочешь повесть о Вале, мы расскажем тебе. Все в тот год, как обычно, шло своим чередом. Вдруг со щебетом птичьим потянуло теплом, день погож был и светил, пел скворец у окна, когда вестью, как плетью, обожгло вдруг. Война! Ты запомнила, Валя, все в себя вобрала, как впервые упали бомбы там, где жила, как легли покорежены сквер соседний и дом, и редели прохожие с каждым прожитым днем. Кто б сказал, что придется насмерть Брянске тебе, партизанкой бороться, все изведать в борьбе. Под покровом туманов, час затишье ночной, смело шли партизаны на проклятых войной. У стальных магистралей, среди лесов и полей меткой пули встречали всех незваных гостей. Ветер Вале бьет уши, прядь волос теребя, не ходи ты, послушай, что там встретит тебя. Не могу я, нет, можешь, как оставлю отряд? Нет, мне нынче дороже те, что немцы громят. Что там в соснах? Старушка в два чуть видных окна. Обогрейтесь немножко, как бы манит она. Отдохнемте, ребята, что ж, Валя, зайдем. Нос ударила мятой хлебным духом жильем. Перезябли, устали. Здесь же вдоволь тепла. Киса, кисонька Валя, севкотенка зела. И в окошко на простынь вдруг уставила взгляд. Тихо кралась меж сосен цепь немецких солдат. Мы в ловушке, к оружию! Валя громко для всех, миг и колющей стужей залегли они в снег. Раз врагов автоматы на шумящем ветру, словно множество дятлов застучало в бору. Как прорваться? Как выйти из кольца по снегам? Я прикрою! Бегите, Валентина, друзьям! Спуск, нажав, застрочила, дышит зло, горячо. И только что это силой вдруг толкнуло плечо. Миг рука ослабела, выпал снег автомат. Грустным сделалось дело в голове, словно чад. Глухо вырвалось. Мама, неужели конец? Сжала зубы упрямо партизанка-боец. Валя, где ж твоя сила? Бей их, ярость набей! Ты ли жизнь не любила радость солнечных дней? Но чего ж эти руки непослушны никак? Тише, тише все звуки, перед ссором уж мрак. Неужели подкошенной жизнь уходит твоя? Где вы? Где вы, хорошие? Мама, Саша, друзья.